Всем привет, это Дун Градус. Сегодня у нас на обзоре печь-камин Бавария 3 стекла от завода Экокамин. Как понятно из названия, у печки 3 стекла, большое фронтальное стекло на топочной дверце и 2 боковых. Топка с футуровкой из литьевого шамота, предусмотрены отверстия для подачи воздуха для вторичного дожига. Также сзади печи есть отверстия для подвода воздуха извне, с улицы, то есть если вы не хотите, чтобы печь на горение забирала воздух из комнаты. В комплекте с печкой идет крашеный металлический кожух, короб, для того, чтобы скрыть дымоход. Печка, когда она установлена, смотрится очень здорово. Является хорошей альтернативой каминной топке в облицовке, если ограничен бюджет или хочется сразу без особых хлопот установить печь-камин и пользоваться. Теперь немножко про характеристики печи. Выход дымохода у нее 150, вес печи 163 килограмма, мощность у нее 12 киловатт, то есть это на 240 кубических метров объем или примерно на 100-120 квадратных метров площади. Резюмирую, печь выпускается уже много лет, хорошо себя зарекомендовала у покупателей, отлично смотрится в интерьере, поэтому советую обратить внимание. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!